Анатолий Лукьянов, я родился русским. Русским и умру. По смоленским спускам я бежал к Днепру. Прикасался к силе батюшки Днепра, там, где встарь смолили лодки мастера. Из варягов в греки с севера на юг плыл большой и крепкий, крутогрудый струк. Я с тобой, историк, спорить не берусь. В омуте теорий, как рождалась Русь, как она мужала, становясь страной русой, белой, малой, но навек одной. Голос Украины с белорусским сплел в сказках и былинах говор русских сел. И в домах крестьянских на Днепре реке, на одном славянском общем языке, говорят, врачуя, души и сердца, и я знаю, чую это до конца навечно, в песнях труд и грусть, в сердце человечьем неразъемна Русь, и под небом тусклым на крутом ветру я родился русским, русским и умру.